Всем привет! И сегодня я буду собирать подарок. Если вашей сестре или там подруге она очень любит всякие канцелярские вещи, даже для кукол всякие, то я покажу, что можно собрать. Первый. Первые будет. Это такие очки. Они очень прикольные. Даже выйти погулять. Пофоткаться очень идут. Если бы у нас в кукол были такие очки, я бы не ходила каждый день. Но пока у нас нет таких очков. Ну, приступаем дальше. Это еще может быть баночка плейдо. Ваша сестра или подруга будет э, очень заинтересована этим. Я думаю, будет лепить и, конечно, стругачка. Как же без нее? Ее можно повесить в эту дырочку, засунуть ниточку, и повешать на шею. Это будет очень красиво. Сейчас я покажу вам на хозяйке. Простите, но хозяйка отказалась надевать его. Давайте к другому. Второе это у нас рыбки. Их надо посадить в аквариум, но этого я не сделала, не подумала. Ну, все равно и подарю ей. Ну дальше придем. Это, конечно, украшение на шею. Как же без него? Дальше идет такой бантик на куклу. Ее надо, конечно, аккуратнее надевать, но я надела так. Как смогла, так и надела. Все, без всяких комментариев. Ну а дальше идет такой большой бантик. Этот бантик даже может на людское тело подойти ну, на волосы. Он такой большой, что что-то не кажется, что это на куклу. Ну и далее. Что, собачку? Не, дарить я ее не буду. Мне ее жалко, себе оставлю. Давайте я вам лучше другое покажу. Это будут учебники книжки. Кто любит читать ваших кукол, вас поздравляю. Вы очень молодцы. Вам будет подарок книжки. Думаю, вы очень рады. Ну, а хозяйке подарю я вот такие. Я лепила их сама. Если вам не нравится, напишите в комментариях. Это такая глина, как сказать, эш, ну, цветная. У меня одно но, что они какие-то не очень похожие. Ну, думаю, ей понравится. Ну, на это все. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Я буду очень рада. А на этом все. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал, я буду очень рада. Не забудьте нажимать на колокольчик, чтобы знать, когда я выкладываю новое видео. Я их буду выкладывать часто, потому что завтра суббота, послезавтра неделя. Имя у меня есть. Всем до свидания. Пока.